песню последнюю в нашей программе. И она, как всегда, актуальна. Называется она... Господи, все время не могу, смешно. «Зови лето» она называется, ну, понимаете, да? Чтобы у всех было тепло, чтобы у всех было светло, вот эту песню всегда и поем. Русская народная песня «Зови лето». Зови, зови, зови лето, зови красна, зови птица весну. Плети, плети ленту, плети, плети шелковую, плети, девка, косу. Прилетайте к нам.
большое! С вами был ансамбль «Триватон». Спасибо, Обнинск, за то, что вы такие классные. Приедем к вам еще раз, только зовите, пожалуйста. С вами был Денис Матюшин, Даниил Федоркин, Даша Житникова, Ира Черкова. Я Стас Бессонов, а там на задних рядах наш руководитель Елена Гришина. Спасибо большое. Ну, мы же вас не в первый раз, мы же знаем, что вы попросите. Да. У нас только неприличные песни остались на бис. Нет, ладно уж, неприличные. У нас на самом деле есть песня, ну, все, вечерело. Поэтому ничего громкого уже не надо. Подожди ты. Вот почему меня сбивают всегда? Вот с женщинами так сложно. Вот нам надо отойти и пошуршаться, потому что каждый сейчас будет петь свою песню, и того мы споем 5 песен одновременно. Вот, смотрите, первый раз в жизни жена сказала тоже, о чем подумал и я. Да, песня была в запасе, естественно. Вечер действительно с вами получился такой добрый, такой классный. Нам очень понравилось. Вот, поэтому хотя бы только ради этого мы будем приезжать, потому что нам нравится. Блюз ночи, конечно же. Стихи Семен Надсон, музыка Ирина Гиль. Тот тихий час, когда не слышными шагами немая ночь взойдет на трон скорей голубой. Звездную расстелет над горами незримая беседую с тобой. Голос мой и песнь моя тиха.